Всем привет! Сегодня попробуем собрать ручную мини-дрель. Для этого нам понадобится такая вот трубка, патрончик, DC-DC преобразователь повышающий. Работает от 3 там с чем-то вольт до 28 на выходе. Там вход, это выход. Дальше кнопочка и двигатель. Двигатель взят из принтера. Это вообще не проблема, там в каждой мастерской куча старых принтеров есть, в которых стоят такие движки. Ну, ладненько. Приступаем. Так. Просверлил я тут два отверстия, нарезал резьбу и вкрутил туда два винтика для упора, собственно, этого двигателя. Он тут сидит там плотно, но думаю, что при каких-нибудь там таких усилий надавливания, чтобы он туда двигатель не проползал глубоко. Ну вот, так он упирается в них и все нормально получается. Я прицепил этот патрончик. Все хорошо. Теперь думаю отпаять этот переменный резистор и где-нибудь его здесь пристроить, потому как преобразователь будет внутри и регулировать обороты совсем будет как-то неудобно. А здесь будет более-менее нормально. И вот, что у нас по итогу получилось. Вот такая вот ручная мини-дрель. Здесь, как я говорил, вынес переменный резистор. Можно регулировать обороты этого всего дела. Здесь кнопочка включения, выключения ее и питание через USB. То есть подаем мы на нее 5 вольт. Ну, такая очень удобненькая для мелких работ. Очень даже хорошо. Так. Ну вот. Подсоединяем. Берем просто от пауэрбанка. Ну и все, будет работать. Вот так. Такая штука. Все, всем спасибо за внимание. Ссылочки на эти компоненты я оставлю в описании. Кому понравилось, палец вверх. До новых встреч.